показывай. Вот здесь есть такой балкончик, а здесь дверь, чтобы сюда заходить. Вот. А здесь есть такие вот, здесь стеклянные окнышки. Вот здесь можно чай попить, и вот здесь даже. И посмотри, здесь телефончик можно. Вот, давай я буду показывать. Вот здесь вот, вот, посмотрите, вот здесь вот обедать, чтобы обедать, стульчик. А вот здесь кухня, чтобы вот здесь что-то варить, да. Да, вот. Сейчас мы переворачиваем дом. Да. Вот переворачиваем. Вот здесь, смотрите. Да, вот тут чай, здесь телефон можно посмотреть. Вот, посмотрите, тут очень много интересного. Да, вот здесь кухня, где можно кушать. А вот здесь, конечно, можно на лавочке посидеть. Да. Вот, здесь у нас спальня, здесь можно спать. Сейчас мы будем играть в человечков. Давай. Всем привет! Привет! Да, вот наши человечки. Да, у меня только Алекс голенький. Кстати, я забыла вам показать еще один. Она в туалете была, вот. Она красивая, тоже с красными волосами. Да. Вот, посмотрите на нее. А вот этот Алекс вообще какой-то влюбленный. Вот. И Алекс захотел спать. Смотрите, у нас еще есть лошадь. Вот здесь вот для тех, кто пишет всякие, письмо, кому-то. Вот здесь есть чашка чая, а здесь фотоаппарат, смотрите. Вот, фотоаппарат. А вот здесь, если тебе не хочешь никто, захочешь спать. А если ты не хочешь, чтобы кто-то сюда залазил, можно и вот так сюда, вот так сделать, чтобы никто тебе не мешал залазить, да? Да. И вот здесь вот шлем есть. Сейчас Алекс его наденет. Блин, он не вытаскивает. Алла, вот. Ты должен туда залазить. Вот. Давай. Надевай шлем. Оп. Сейчас, ребята, я сейчас надену шлем. Вот, а я пока буду показывать. Вот здесь вот зал есть. Вот, смотрите, как надо залезать. Оп. Оп. Да, вот, оп. Вот, смотрите. Оп. Хып, хып, хып. А вот здесь есть ловушка. Потайной вход, да. Да, здесь есть ловушка для водиться. Ай! Вот здесь есть садик такой. Смотрите, как тут красиво. Тут есть, тут и сковорода. Сейчас достану. Уже не придумал. Вот. Смотри. Сковорода. Ой. Смотри, я как придумал. Круто. Да. Вот, и мы сейчас будем показывать вам. Вот это лишнее, не надо. Тут можно сделать кексик. Да. А вот здесь яичница. Тут нужно приготовить яичницу. Сейчас я вам достану пирожок. Вот, угощайтесь. Вот, пирожок. Алекс тоже хочет пирожок. Вот. Вот мой человечек. Ой, вот телефон. Я вам хотела его показать, но не показала. Вот телефончик. Да, тут можно посмотреть всякие ютубы, и там все что угодно. И прямо сейчас есть игры. Да, очень интересный дом. Вот здесь крыша, она может вот так вот. Вот, ребята, смотрите, вот это колодец. Тут можно поставить туда ведро и крутить, а там выходит вода, и потом наливает ведро воды. Вот тут есть дверь, она открывается вот. Если... Вот тут есть лестница на второй этаж, если вы не видели. Вот, посмотрите, тут лестница. Да. Вот. А тут вода, а здесь можно положить корм. Вот, ребята, смотрите, вот цветочки такие красивые. Вот. Вы не можете? Надеюсь, вы видите. Еще наверху есть цветочки, и вот здесь, везде цветочки. Да. О, можно и колодец наполнить водой. Там уже есть вода, но можно еще наполнить. Вот. О, точно, я вам забыла показать вот такой фонарик. Да, вот это фонарик, чтобы не бояться темноты, когда спишь, да? Угу. Сейчас я поставлю сюда. Вот, это мы показывали вам. Да. Сейчас. Ой, блин. Ой, тут вот, достань письмо, я хочу им показать письмо. Вот. Письмо хочу положить. Ребята, а вот это письмо для девочек. Смотрите, тут же букетик. Смотрите, это письмо. Ну и для мальчиков, кстати, тоже. Вот у нас... давайте я вас сфоткаю. Давайте. А меня
сфоткали. Вот такие человек. Ой, кстати, вам забыла показать вот эта девочка. Сейчас мы покажем всех персонажей. Смотрите, ребята, а вот это батончик можно есть. Да. Батончик. Я уже показывала, кстати. Вот, его зовут Алекс, я помню его имя, вот. А это кто? Это где два девочек? Это кто? Это я не помню как. Вот, тут есть, кстати, еще туалет, мы забыли вам показать. Прямо туалет. Вот, да, вот, туалет. Если вы хотите такой домик купить, то поставьте лайк и подпишитесь на нас. Да, ребята, можете купить. Это только Жаня. 2 hours later. И пока, ребята, поставьте лайк, подписку и колокольчик. Всем пока-пока. И, кстати, не забудьте Ставить лайк. Да, поставить лайк. Да. Никогда не забывать. Вот. Да. Всем пока-пока. Пока-пока. Пока. Да.